Татьяна Баженова. Люди любят друг друга. Люди любят друг друга, как солнце раннее утро. Только с дуру скандалят, их души туда вкайбыт. В отношениях сложно быть взвешенным или мудрым, когда лава эмоций все время внутри кипит. Равнодушие в жизни тоже совсем не союзник. Оно рушит все семьи, стирает надежды цвет, гнет людей под себя, словно тонкий ивовый прутик, создавая тем самым черных душою коллег. Люди ищут друг друга, как компас дорогу к югу. Вечера с болтовней и нежнейших объятий пар. Как в пустыне засушливой ищут с водой сосуда, так все люди земли ищут чувств величайший дар. Люди любят друг друга, плевать, что бывает сложно, и влюбленных порой окружает скандалов рой. Но когда ощутишь в родном искренность и надежность, станет воздух свежей, словно в летний день дождевой.